Всем привет! Меня зовут Архипов И сегодня я вам покажу прическу. Ну, как делать два вида прически для Клаудины Вольф Я не знаю, с длинными волосами первая прическа получится или нет. Ну, вот у меня вот, правда, я ей подстригла волосы. И просто ей другая прическа не подходит, кроме этой. И хвостика или маленькой косички. Так, для, для первой прически нам понадобится обыкновенная массажка. Так, давайте, нужно одеть такую куколку в такое просторное платье, чтобы нам было ее удобно чесать, и ее волосы не, не магнитились к ее платью. Расчешем сначала здесь волосы. Потом, Клаудин, опускаем вниз. Так, и вот так вот ее чешем. получится, а потом мы выбираем на какую сторону ей будем э, делать укладку. Так, я вот на эту, потому что у меня на вот этой вот стороне будет сережку, вот на этой стороне. Так, берем. Сейчас будем расчесывать. Поскольку у меня есть у нее там такая вот челочка, которую я подстригла из-за нее у меня не получается ей делать прически, так я не, я не знаю можете взять другую куклу можете взять Клаудин из серии как М -м, забыла какой так, давайте причешем ее так, так, я же говорил нам понадобится вот такая вот расчесочка чтоб у нас волосы есть ли не мы, мы вот так вот берем и расчесываем. Вот. вот так вот у нас получится очень красиво. Так. А для второй нам понадобится, Ой. а для второй нам понадобится простая резиночка. Ну я же говорила, то что в одно ушко воткнула сережку. Вот давайте посмотрим. Так, мы знаем то, что Лоблин в разных ушках разные сережки носит. Вот и я тоже. Я сначала в одно ушко воткнула вот такую вот сережку сейчас. Вот она. Сейчас покажу вам ее. Вот она. Да. И вот я думала, то, что не видно будет. Но когда я делала клаудину, делал то прическа ее не было видно. Ну, у всех наших монстрашек, когда ее выпускают, у них разные сережечки. Как бы тут не видно вот эту сережку. Но это вы можете сами сделать. Я это уберу. я возьму простую резиночку и убираю эту прическу, потому что у меня Клаудин одна, а Клодия с длинными волосами, у Фрэнки они не, не идут, ну так, может быть и подойдет, м ну так, я уже, если честно, забыл, какую вторую прическу буду делать. Так, ну, сейчас я возьму простую резиночку. Так, вот, вот эта вот резиночка, это простая резинка. Такую, это резинка для плетения вот таких браслетов. Я вам показывать пример не буду. Так, ну вот, давайте мы расчешем наш клаудин. Я, поскольку эту массажку еще не убрала, но сейчас нам нужна какая-нибудь вода или побрызгать ее. Я сейчас принесу это. Вот, я взяла чистая линия. Это лак для укладки волос. Вот такой вот. Давайте мы попробуем. А потом я в следующем видео, ну не прямо вот завтра и после, я его сделаю, может быть, в мае. В мае, наверное, сделаю какой-нибудь там мае. сейчас посидели ну вот смотрите какая у них красивая честка получилась вот здесь вот ее вот здесь вот ее расчесывать не обязательно ну, как мы тогда на честно были так э, мы знаем у некоторых наших куколок монстр хай вот тут вот приподнята челочка и мы это сделаем вот у нее теперь волос такой жесткий его трудно ну, он у нее нежный такой. Ну, только трудно его, потому что не прическу это. Сейчас мы когда сделаем ей такой вот начесную челку. Так, берем нашу резиночку. У меня была, правда, где-то прозрачная, но я ее не знаю, куда я делала. Я ее искала сегодня, чтобы я это увидела Ну ничего. Так, вот. Так. Можем сделать ей хвостик. Половину пряди не взяла у Челки. Это очень легко. Ну, давайте. Если вам темно, я извиняюсь, я на всю пыталась сделать. не шутила, то, что нам нужно, нужен будет гребешок. Вы не подумайте, то, что я забыла. Так, вот эту прическу. Я хотела сделать своей Клаудин красивую прическу, поскольку не было это страшно. Вот, и вот так вот у нас получится. Сейчас. сейчас ну, честно, такая у меня челочка. Вот. Очень хорошо получилось. Я еще вам может, предлагаю, можно сделать вот такой вот хвостик ну, я вам просто показал хвостик вы и сами можете сделать. Еще можно заплести косичку с челочкой. Просто вот так вот. Еще там у нас две пряди есть, их и все. Всем пока-пока. Ставьте пальчики вверх, если вам понравилось это видео. Еще у, меня, у вас один вопрос. Как писать комментарии? Ответ на мой вопрос пишите вконтакте. Я подписана на Архипу Грузана. Там Клаудин такая сидит в пижам, с в коллекции. Пижамная вечеринка. Это картинка. И я буду отвечать на ваши вопросы, а вы отвечаете на мои вопросы. Всем пока-пока. С вами была я, Архипов Грузана. Следующее видео может выйти даже сегодня. Пока!